Всем доброе утро, моим друзьям. Под Минском ветрило страшный. Полощет все на свете. Ветки старые летят. С парника вон покраснели помидорки. Сдуло спанбонд. Ну пусть побудут. Короче, непогода тихая. Но это все поправимо. Главное, чтобы больших не было большего ущерба. Да, ветрило, особенно ночью был в доме, ночевали тут конкретно. Все листья вон завалены. Но плоды висят. Клубничка зреет. И ягодки. В общем, непогода. Очень сильная. Сильный ветер. И дождь при этом. Дождь не переставая идет. Есть повод пойти на мастерскую. О, ветер, дождь. Кошмар. Всем добра.